Роман Цвітан, військовий експерт і льотчик, інструктор, полковник запасу Збройних Сил України в ефірі Львів Медіа. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні. Героям слава, бажаю здоров'я, пане Романе. Якщо підсумовувати цей тиждень, то можемо говорити, що в нас є успіхи. Вірно, я розумію, ситуація, яка зараз відбувається. Так, да, і доволі такі серйозні по деяким направленням і в дальніх средствах пораження і в. Начальник форсування Дніпра і в продвінні в районі Бахмута, і в Іваніна, і успіхи втраченні атаки в Авдіївці, і в Куп'янська в тому числі. Тому да, хороші новини за тиждень. Давайте більш детальніше зупинимося, зокрема форсування Дніпра. Е, гауляйтери кілька тижнів били на сполох, казали, що це можливо, але я так розумію, що окрім того, що вони кричали про це. Якби з якогось зосередження сил вони не перекидали туди. Вони все таки вважали, що цей напрямок для них захищений річкою? Ну, діло в тому, що, во-первых, нечего перебрати. зараз сили средства, которые були свободні в качестве, вже в росіян на трьох участках фронту на Запорозьком, Донецьком і Луганском. И вывести из боя, допустим, часть, которая уже вступила в боевое соприкосновение, практически как минимум отминусовать у нее 50% боевой подготовки, то есть перебрасывать в другое место просто нет никакого смысла. Поэтому россияне, скорее всего, смотрят на развитие ситуации, то есть они оценивают ситуацию, потому что на данный момент форсирование-то не произошло. Форсирование ⁇ это когда войсками, это когда наводятся определенные переправы, перебрасываются несколько бригад на левый берег, а создается плацдарм, ну, километров 15 в радиусе он должен быть для того, чтобы можно было перебрасывать туда зенитно-ракетные комплексы и артиллерию, для того, чтобы этот дальше плацдарм расширять, удерживать переправу, то есть это целый процесс. А то, что сейчас происходит, ну, это очередной, вы... очередной выход нашей группы, может, разведки, может, Моск... Москвой э, какой-то э, компоненты на левый берег э, и заход где-то на 3-4 километра. Но дело в том, что в таком режиме у нас э, наши разведгруппы работают последних уже как минимум полгода. Как только зеленка весной началась, наша разведка пошла на левый берег, а заход вглубь до 30 километров у нее по задачам. Это разведка, до разведка, корректировка артиллерийского огня, дальность арты, на работу арты 30 километров. Потому россияне пока еще просто для себя, то россияне имеется в виду Генштаб, это не, не россияне блогеры или там еще кто-то, а именно Генштаб, он, он для себя еще не принял решение на противодействие, так как пока еще не видит развития, опасного развития ситуации по этой, на, этом, на этой стороне. Но то, что наши, то место, где наши войска, ну, наши подразделения сейчас переправились на левый берег, это чуть севернее Антоновского моста. Антоновский мост в районе Херсон, он подорван. В левый берег Антоновского моста там тоже наши разведчики контролируют. И вот сейчас провели операцию по контролю на левом берегу железнодорожного моста. Это ж вот севернее Артоновского, ЖД-мост, и вот как раз по левому берегу вход на мост, это как раз вот эти, эти пара деревень, где сейчас контролируют участок наши бойцы. Но опять же, у них может быть задача рейдовая, то есть очередная, их уже были десятки этих задач, Несколько десятков таких задач. Рейдовая задача, то есть вы на вышли на левый берег, определились с целями и вернулись обратно. Посмотрим за развитием ситуации, но это может быть подготовка к дальнейшему уже созданию плацдарма. Поэтому здесь будем все смотреть. И российский генштаб, ну и мы, естественно, наблюдать за дальнейшими действиями украинских. Але я так розумію, що цей рейд добряче налякав окупантів, тому що їхніх воєнкорів, скажімо так, добре підгоріло. Кажуть, як таке могло пропустити. Та ні, ніхто не пропускав. Там є участки по 10 км вообще ні одного російського подрозділе. То есть левый берег, он ну, деревый, як Сіто. Тобто, У нас иногда бывает разведка, разведгруппа получает задачу перейти на левый берег, дальше поиска подразделений российских там с задачей либо уничтожения, либо взять в плен кого-то. И так они иногда ходят часами найти никого не могут. То есть там проблема по левому берегу России, они прекрасно знают, они не удерживают его в сплошном режиме. Ну, то есть так точечно, очагово и не более того. А потому э, проблема, то есть не проблема там зайти на левый берег и вопрос у россиян, а что мы дальше будем делать. То есть, ну да, зашли, а вот дальше какой вопрос? То есть будем переправляться или нет? А вот почему у них подгорать начало? Потому что мы сейчас перешли именно в районе железнодорожного моста. ЖД-мост, по большому счету, он может использоваться в качестве, ну там надо кое-какие мероприятие привести, он, он не взорван. ЖД-мост не взорван, там повреждено полотно. Но если будет стоять задача, то полотно можно восстановить или даже просто на, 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 накрыть сверху накатом, и по нему можно пустить технику в том числе. Я вот это уже не понимаю, что если такие действия сейчас начнутся, то за неделю украинские войска могут уже расширить плацдарм, причем соединиться с плацдармом в районе Антоновского моста. И это уже где-то будет в радиусе километров 15, о чем я говорю, то есть расширится уже тогда да, для подготовки на для форсирования, а вот это уже будет проблема. То есть им придется реагировать, а реакция может быть только переброска войск, снятие их с фронтов, это может быть та, та же Авдеевка, это может быть тоже Луганская, Донецкое или Запорожское направление. То есть им надо будет туда забрасывать тысяч 10-15, ну практически чуть ли не армию. Вот эту 25-ю недосформированную они забросили в районы в район Кремино, им придется ее транзитить туда дальше до Херсона, ну под Херсон, по крайней мере, попытаться остановить наши войска движущие. Давайте більше про Авдіївку поговоримо, тому що це називають вже ледь не найбільшу поразку росіян за останній час підраховують кількість знищеної техніки в битві за Авдіївку і тільки в районі Красновпорівки ну видали просто космічну цифру. кажуть, що там втратили Росіяни ледь не цілу дивізію, батальйон вбитими і пораненими. Нет, ну не дивизию точно, там не было никогда дивизии. Под Авдеевкой реально наступало несколько батальонов изначально, ну чуть больше двух тысяч человек. А сейчас туда перебросили пару бригад, это еще ну до пяти тысяч человек. Это только общее количество, там дивизии не было э, никогда. Потому э, если там действительно большое количество, э, большое, большое количество потерь россиян, забиты все морги э, Донецка, Ясиновата и Макеевки, забиты все медицинские учреждения этих трех городов. Они сейчас еще и на гору уже начали перебрасывать. хотя бы там мост взорвали недавно, как раз, чтобы не эта переброска не работала. не, они там окольными путями перебрасывают, в том числе и на горлопу. Там уничтоженных россиян, если есть тысячи-полторы, ну вот примерно так где-то до полутора тысяч. А техники, техники много. То есть подтвержденных уже больше сотни единиц техники, -то, это подтвержденных, а реально может быть еще и больше выведены из строя. То есть они там уперлись в стену бетона и огня. Бетона это мы там десятый год удерживаем этот, регион, этот укрепрайон. Он действительно весь забетонирован. Еще и коксахимовдеевский используется. Это примерно такая Примерно такое же предприятие, как и Азовсталь, там, с довольно-таки серьезными коммуникациями подземными, особенно, где можно укрываться. Ну и сам Оксихим, Коксохимический комбинат, это тысячи тонн металла и бетона. Это хороший сам по себе район, это половина Авдеевки, это как раз Авдеевский Оксихим. То есть там есть где удерживать позиции, но и там очень большое количество причем двухярусная система обороны э, с помощью артиллерии. И в районе Авдеевки арта находится, и чуть западнее, в несколько десятков километров, стоят наши батареи. В районе Карловского водохранилища, на высоких э, западных берегах, они прикрывают э, выход из Авдеевки. Э, и попытку окружения не дают россиянам окружить, они тоже упираются в стену огня артиллерии. Потому там им очень сложно эти вопросы решать сейчас, после того, как они потеряли большое количество техники. Вот эти по пару бригад, которые туда переброшены, они будут с помощью в основном живой силы, то есть пехоты, мотопехота уже не получится, с помощью пехоты мясными валами, так называемые, будут пытаться как-то просочиться и полуокружить Авдеев. Им надо это политическое задание, это не военное задание. Это точно дело в том, что для военной задачи им надо там пару дивизий, для того, чтобы где-то крыльями километров по 10-15 окружать. Но ну, это просто нереально, их негде взять. А вот э, теми двумя бригадами, которые они будут пытаться окружить, это политическая задача на некоторое время. То есть окружить и сказать, что мы взяли в котел, давайте мириться, называется. То есть где-то у за с какими-то переговорами и, заморозить движение, но вот продать этот котел, так называемый, который там они могут, они могут пробежать по кругу, называется между капель дождя просочиться, рассказать, что они там кого-то окружили и предложить обмен, как в свое время был предложен обмен Дебальцевского котла, если вы помните, за Минс-2, это же когда как раз тогда этот вопрос решался, то есть взяли в котел наши войска в Дебальцево, там большой вопрос, как он еще получился, потому что там больше такое впечатление, их пропустили для того, чтобы они окружили, и подписали Минск-2, разменяв выход из Дебальцевского котла на подписание Минска-2. я думаю, примерно та же картина сейчас может быть вот политическая задача по Авдеевке. То есть рассказать сказку о том, что окружили Авдеевский гарнизон и попытаться продать это выход из Авдеевки, продать за подписание там Минска-3 или Стамбула-2 или Мальты-1, ну, де там мирне? что-то мирное вблизи, Что вблизи, если будет намечаться, то вот к этому, к чему-то мирному можуть ну, это подвязать. А як Ви вважаєте, ну, цю ініціативу просуває більше Кремль, так, аби сісти за стіл переговорів? Використовує, як Ви вже сказали, Авдіївку, ну, грубо, але як ну, привід так, щоб це зробити. Наскільки це можливо в них? Чи є в них для цього сили, знаряддя, ресурси? А, ну, окружити Авдіївку, вірніше, сказати, що вона що це треба просто мікрофон і зв'язці і вихати. А по факту. А вот по факту здесь большая проблема. Для того, чтобы реально окружить Авдеевку, удержать в окружении гарнизон Авдеевск, надо пару дивизий разворачивания километров на 10-15 с крылья на север, на юг и дальше э, вплоть до Карловского водохранилища практически оккупация. Это просто нереально. Ну, это невозможно. У, у россиян нет таких сил, средств для того, чтобы выполнить такую задачу. А вот, э, по, допустим, бросить э, так сказать, такие щупальца живой силы, там, несколько батальонов куда-то вывести в тыл, там, допустим, просочиться, есть такое понятие, а, а тактическое просачивание, и доложить, допустим, о том, что они где-то кого-то взяли в котел, это они могут, то есть без, без, проблем, по большому счету, даже те же разведгруппы, они же заходят, что наши на 30 километров, что российские, по идее, могут зайти и просочиться в тыл как-то, но они не решат проблему там окружения, то есть туда подойдет одна наша бригада, разобьет все это окружение в 3 секунды и вопрос решит то есть это не будет окружение как таковое окружение там провести просто невозможно, я уже объяснил почему, а вот подать это уже потом, как свершившийся факт, рассказать в, в интернете вернее, информационный поток создать и попытаться, это российский нарратив, это четко российский, именно они сейчас, им очень важно перед дальнейшим движением наших войск сейчас заморозить линию фронта хотя бы до весны, потому что им надо перезарядиться, у них не хватает сил, средств, у них не хватает определенных технических возможностей, боеприпасов не хватает, катастрофически они уже уселись на так называемой, нулевые складки от по боеприпасам и работают с колес. Производят 7000 тысяч э, снарядов в сутки. Вот они 7 тысяч их отстреливают. Больше их просто нет. им это надо, им надо передых, так называемый. И вот это их инициатива. То есть они будут пытаться сейчас просу, просунуть эту идею в массы, так сказать. Ну, это уже Путин уже начал этим заниматься. Мы же видели, что он э, в Китае начал эту тему э, заряжать. А за неделю до этого его э, информационного посыла по поводу этих всяких мирных договоренностей каких-то, а тем более он говорил о том, что это все идет из Украины, эти посылы. У нас здесь активизировались в Украине эти все, все пропальщики, если вы помните, с десяток все пропальщиков начинают просовывать в идею, что все, все пропало, никуда мы не наступаем, ничего у нас не получится границы нам не видать и давайте что-то решать другое. То есть вот они в унисон срабатывают. Это те консервы ФСБшные у нас в Украине, которые работают сейчас в унисон с Путиным. Подача с этой стороны, с Украины, он ее вроде как ловит и дальше уже дает вроде как за киевское или украинский, украинский нарратив, так сказать. Но ну, это такая старая уловка КГБшная. Сработатися своїми кансірами, які вскриваються ніде да, один раз, всего для то того, для того, щоб у таку подачу подать. Ну я підозрюю, що зараз в соціальних мережах буде чимало таких інформаційно психологічних повідомлень про те, що е, рятуємо наших захисників, вони страждають, Авдіївка у вогні, а влада нічого не робить, е, генштаб нічого не робить, кинули, лишили, забули. Ну, это и все российское, это, это, вот, это все под... Все на таком она вот, эмоционально складывается, это украинцы. А, но это уже, да, за 10 лет мы уже этого всего перевидели, потому для нас это абсолютно не, не проблема, мы прекрасно понимаем, даже прогнозируем такие действия, вот вам рассказываю, как это все будет, потому что это уже за 10 лет, наверное, 30 раз или 35-й. Когда они пытаются так разгонять и подавать, и причем а проблема ведь у них, проблема у россиян, проблема у путина, он не знает, что делать, он не знает, чем заткнуть херсонский фронт, он не знает, чем остановить наше наступление в районе Работина, он не знает, что делать с бахмутом, но просто не знает. Потому сейчас, ну я бы так сказал, вымаливает замораживание конфликта, потому что без замораживания конфликта у в него в ближайшее время Начнеться начнет фронт фронти, як мінімум Херсонський і Запорозький. Е, ну я думаю, що і ракети-атакам йому дуже попсували нерви. Путіна має на увазі, тим паче, що глава Міністерства закордонних справ пан Кулеба заявив про те, що ці ракети будуть постачатися на постійній основі. Як вони змінять фронт, пане Світане? Все будет зависеть от количества и номенклатуры. Это очень важно. Вот нам сейчас, под, нам сейчас передали, ну будем так говорить, несколько ракет. Мы видели, как они работают, несколько. Э, несколько ракет, и скорее всего, это ракеты где-то 25-летней давности, то есть им уже четверть века этим ракетам. Но тем не менее они себя очень хорошо показали. Причем именно эта модификация. Вроде старая модификация с управлением инерциальным, так сказать, системой управления, на нее не влияет ни радиоэлектронная борьба, ее очень сложно перехватить. Это баллистическая траектория ракета, разгоняется до трех скоростей звука, идет по баллистической траектории, и в принципе сложности большие у россиян ее перехватить. Она еще и рыскать по в баллисте может, то есть по траектории может рыскать точку встречи вычислить очень сложно. И потому и накрыла ракета в, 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 и аэродром вместе с системой ПВО, то есть вместе с зенитно-ракетным комплексом. То есть вот из-за того, что ее сбить очень сложно, а РЭП на нее абсолютно не действует, у нее нет систем контроля и м, м, прокладывания м, м, траектории, соотносясь со То есть м, м, хорошую ракету передали, мало просто. Потому все будет зависеть от того, сколько у нас будет ракет. Если их будет в достаточном количестве, это должны быть не десятки, это должны быть сотни ракет. Тогда мы даже с дальностью вот это 100 мильная ракета, это ракета М-39, а даже 100 мильная ракета 165 километров мы можем достать до любой точки, до любой точки на оккупированной территории материковой Украины. До Крыма мы им не доставим, только до севера, ну, может быть, там севернее чуть Джанкоя, но не больше, то есть не глубже. Потому вот эту глубину где-то ну, в 150 километров мы можем прожечь, уничтожить все аэродромы, все стоянки техники, склады боеприпасов и логистические цепочки. Это мы можем накрыть, и железную дорогу, развязки железнодорожные, автомобильные развязки, можно сказать, что с этой, с помощью этих ракет мы уже перерезали сухопутный коридор. То есть, если будет их достаточное количество, мы достанем до Бердянска, до Мелитополя, перережем сухопутный коридор, просто контролируя все механизмы переброски, техники и боеприпасов в сторону Крыма и из Крыма. То есть это мы можем сделать. Но для этого нужны сотни ракет. Але навіть якщо в нас були сотні і ми перерубаємо їм сухопутний коридор, в них залишається кримський міст. Незважаючи на всю винахідливість наших СБУ і ГУР, він все одно функціонує. Ну, так це перше, що надо знищити. Я думаю, спецслужби э, нанесли два серйозних ударах повіждень тому мосту. Я думаю, спецслужби не залишать його в покої. выйти и уничтожить Крымский мост или взять его под контроль. Может ракета «Атакам» только второй 300-километровой модификации. Это ракета М-39А1. И вот Кулеба, это наш министр иностранных дел, он уже заявил о том, что будут и эти ракеты в достаточном количестве, и получим 300-километровые. То есть вот с помощью 300-километровой ракеты мы можем в любой момент нанести удар по Керченскому мосту, а значит они по нему не будут запускать поезда с техникой и боеприпасами, и с топливом. Потому что прекрасно будет понимать, что там в течение там, десятка минут туда зайдет ракета и уничтожит либо на съезде, либо на разгрузке такой, такой поезд, и, а это значит уничтожит весь мост. Либо мы так сделаем. То есть либо самоугроза уже остановит переброску сил, средств россиян, либо выполнение такого рода задачи. Потому, вот я и говорю, что э, АТАКАМС э, это, это ну, аббревиатура, а реальные действия э, все будет зависеть от количества и номенклатуры. То есть какая ракета будет М-39 или М-39А1, 165 или 100 или 300 километров, и какое количество. Еще раз повторюсь, десятки ракет это будет мало. То есть надо сотни ракет, хотя бы полтысячи ракет. Даже в том же Крыму 150 стационарных военных объектов, хотя бы по три ракеты, это уже 450 ракет. Пане Романе, давайте ще с вами обговоримо один момент. Это... Зиму нам її прогнозують складною, і президент України Володимир Зеленський вивів у дію рішення РНБО про захист і безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури і енергетики в умовах війни. Уряд за 10 діб має посилити інженерний захист критичних об'єктів, збільшити кількість груп ППО, створити резерви, обладнання і запчастин для швидкого ремонту. Тут важливо зрозуміти, що ми не прикриваємо свої інфраструктурні важливі об'єкти. Аби пережити зиму, що називається, тому що ми вже зараз бачимо, росіяни цілять по наших інфраструктурних об'єктах. Як ви оцінюєте таке рішення, і наскільки ефективно буде оця оренда ППО, про яку раніше говорив президент, що будемо брати комплекси в користування на зимовий період і віддавати назад? Ну опять же, все буде завісить в кількості. Если нам дадут достаточное количество в аренду, то есть только на зимний период, мы можем закрыть полностью наше небо, ну на 90% точно закрыть, и ни одна ракета не зайдет и не выполнит боевую задачу, у нас не будет вообще никаких проблем. Это же еще раз повторюсь, все дело в количестве. А допустим, в чем это количество нам наши партнеры могут передать, понимая, что оно вернется обратно, особенно... особенно допустим, центральные и западные части нашей страны. Дело в том, что до этих дальностей не дойдет ни одна армейская, армейские средства поражения, вдоль, которые расположены вдоль линии фронта. То есть стопроцентная гарантия того, что мы вернем эти ПВО обратно нашим партнерам, их никто не тронет, а они сами себя могут защитить, по крайней мере. То есть, по большому счету, если будет запущена эта программа в достаточном количестве, то на 100% мы, ну 100% ни одна система не дает, но максимально там 90-95% мы можем закрыть западные области Украины, центральные области Украины и часть северных и южные точно. То есть вот останутся у нас только восточная часть там центральных областей, которые недалеко от э, линии фронта они могут быть под ударом разных средств поражения. Есть некоторые, э, которые, допустим, те же ракеты С-300, э, против них, э, если ПВО брать, э, вернее, зенитно-ракетный комплекс, который не сбивает баллистику, э, он будут, будет подвержен удару, допустим, С-300. Но это дальность 150 километров, то есть дальше дальность уже, в принципе, безопасная. Поэтому очень хорошая идея сама по себе и главное ее исполнение. Потому что одно дело сказать, другое дело сделать. Если дадут в достаточном количестве, мы можем закрыть полностью центральные и западные части Украины и забыть за проблему, допустим, ракетных атак Россия. По крайней мере на правом берегу Днепра. Та сподіваємося, що ця ідея буде реалізована. Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор полковник запасу збройних сил України, був з нами в ефірі Львів Медіа. Пане Романе, ще раз дякую за якісний аналіз. До свидання, спасибо.